Одним из самых любимых художников Андрея Тарковского можно назвать Питера Брейгеля-старшего. Не путай с остальными Брейгелями, они были его сыновьями. Эту связь очень легко проследить в его фильмах. Так, например, в фильме «Зеркало» 1975 года мы можем заметить, как снежная сцена очень напоминает нам картину «Охотники на снегу». Что удивительно, Тарковский не ограничился этим омажем, так как в 1972 году эта же картина висит в кабинете во время той самой известной сцены невесомости. Чтобы знать больше фактов, подписывайся на мой телеграм-канал и на этот аккаунт. Встретимся тут. До завтра.